Всем привет! Как бы смешно это ни казалось, но мы купили 5-й холодильник. В нашу новую квартиру мы купили 5-й холодильник. Стоимость 20 590 рублей. Скоро он приедет к нам в новую квартиру, и я обязательно вам его покажу. Обязательно сделаю видеоотчет. Что я хочу сказать? Такие возможности дает только компания Skinny Body Care. И пока вы думаете, вы просто теряете деньги.